саженцы мазуса ползучего блю станут одним из любимых цветов в любом саду. Миниатюрное и неприхотливое почвопокровное растение достаточно быстро покрывает всю поверхность плотным ковром с высотой зеленой листвы до 10 см. В период цветения, который начинается в июле, покрывается оригинальными голубыми маленькими цветками необычной формы. Каждый цветок образован двумя губами, середину которых покрывают золотистые крапинки. Не нуждается практически ни в каком уходе, не переносит мазус лишь засуху. Поэтому необходимо обеспечить ему достаточно регулярный полив. Легко переносит холодную зиму. Мазус ползучий блю – это многолетнее растение высотой 10 см. Мазус прекрасно используется подавляющим числом садоводов во всем мире для плодородных почв. По типу ствола мазус ползучий блю можно отнести к группе «обыкновенные». Тип роста этого симпатичного растения – среднерослый. Расцветает мазус ползучий блю в месяц июль-август. А второй раз может цвести в месяц август. Цветок окрашен в липовый цвет. Весенний окрас листочков зеленый. Обратите внимание, что мазус ползучий блю – самоопыляемый, обоеполый сорт. Это растение и тысячи других саженцев, луковиц и семян вы можете купить на нашем сайте www.lofa.ru. Если вы просматриваете это видео на YouTube, то ссылку для покупки этого растения можно найти в описании под видеороликом. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал, и вы первыми узнаете о новых растениях для вашей дачи.